Здравствуйте, дорогие друзья! Мы закончили ремонт в квартире общей площадью 62 квадратных метра. Меня зовут Александр, со мной стоит заказчик, вас зовут Федор. И Федор, первый вопрос к вам, как вы о нас узнали? Через интернет. То есть по интернет-сайту, там по поисковику или еще как-то? Ну да, искали в гугле. Хорошо, понял. Так, второй вопрос. Устроила ли вас цена? То есть, когда мы составили вам смету, были какие-то сравнения или еще что-то такое? Нет, на самом деле не сравнивали, но мы посмотрели каталоги работ других, как сказать, подрядчиков и как бы поняли, что вы сможете сделать то, что мы хотим. Хорошо, я вас понял, спасибо. Третий вопрос. Даны ли были какие-то рекомендации по поводу изменения вашего проекта? Потому что, когда изначально мы пришли, проект уже был, и вносились какие-то небольшие изменения. С нашей стороны были ли какие-то предложения, которые, скажем так, были утверждены и сделаны в этом ремонте? Да, было несколько изменений. Это на самом деле продление короба, перегородки в ванной, то есть в душевой, до потолка, чтобы усилить конструкцию, а также короб дополнительный для вентилятора, потому что, собственно, невозможно его было установить. При Он большой? Не то что большой, там примыкание. Ну, да. Отверстие к вентшахте, то есть там никакой вентилятор нельзя было поставить. И также, собственно, расстояние потолков от ниши. Да, то есть размер ниши, чтобы шторы не задевали. И также было изменение на подсветочку вот в коридоре, вот здесь. Да, также подсветочка у нас сейчас немножко по-другому. Устроило ли вас качество работы, сроки? Ну, по срокам, на самом деле, мы ожидали, что будет больше. Гораздо, то есть быстрее все сделали. Быстрее. А по качеству работ? Ну, по качеству работ, ну, как на картинке, как в дизайн-проекте, все. Ну и так. В общем, такой ремонт у нас получился. У нас есть уже, скажем так, дизайн-проект, который закончен, реально то, что есть. И покажем вам в видеообзоре данной квартиры. Спасибо.